Вот. О, вот это уже неплохо. Вот, что это первый сделать? Шаг сюда и второй поворот, а потом второй шаг. Угу. музыку переключу па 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 Еще раз смотри общую па да? Вот мы с партнершей пришли рам-пам, и тут ты решил па на па Сначала делаешь шаг в сторону, потом поворачиваешь меня. рано рано па рано, рано, рано. Вырубая в обратную что, сторону. Себя, считает, да? Да, он считает, тяжело, тяжелее намного мышцы души устают. Просто надо продать oh. мышцу заднюю работать. Да, нет, я, я к тому и веду, что я думаю, что вопрос только в разработке мышц. Да. Что ты физически это можешь делать, значит, вопрос только в разработке мышцы. Ну да. У меня просто одна внутренняя часть работает. Mm -hmm. Тут мышцы не мало, Просто. Хорошо, тогда будем по большей части понимать эти возможности, ну, что да. они есть. Потому что из этих возможностей потом вырастут другие. Да? Мы научимся делать это, и у нас что-то новое возможности получится. Мы должны настолько, насколько это возможно, быть железобетонными. Пум, стали, и все. Нас уже ничто не собьет. Только если партнерша 150 килограмм, она тебя завалит. Ну так красиво надо упасть. Давай, отдыхай. Анге может танцевать любой человек, и поэтому каждый может получить от этого танца то, что от чего он хочет от него. И вообще вовсе не нужно быть прекрасного телосложения, с длинными ногами и, и красавцем мужчины. Это, это для любого можно подойти. Изначально я поговорил со своей партнершей, у меня была идея пригласить вот, солдат, э, офицеров моего батальона. Но чуть позже, когда уже был дембель близок, я решил, что мы никак не обеднеем, если к нам будут приходить все военнослужащие, участники боевых действий и ВАТО, э, и будут заниматься у нас на совершенно бесплатных основаниях. И жих! И теперь тут начинает происходить магия. Ты поворачиваешь партнершу, например, спиной назад. Mm. Поворачивай мне спиной назад, чтобы я туда... Опа! Ну, ты, ты не так сильно. Чуть -чуть, <laughs> лишь, да, да, немножко. Смотри, мне нужно, чтобы ты мне дал направление. Mm. Ноги пока что собраны, пока что. Мы занимаемся с Виктором. Он тоже боец, участник АТО мы решили постараться научить его танцевать аргентинское танго. На самом деле, когда мы об этом говорили, я очень волновался, и я до сих пор периодически волнуюсь в наших уроках, потому что, потому что я не тот специалист, да, который в полной мере понимает его потери. Для меня было бы идеальным вот вообще верх того, что я могу, могу себе представить с ним, что мы сделаем. Это наша цель, чтобы мы шли по прямой, чтобы мы танцевали с девушкой, и она не узнала, что вторая нога у него протез. Ты можешь это делать. Ты сейчас могу. делаешь, и ты, значит, можешь это делать. Значит, могу. надо это делать. Значит, это надо делать. Тяжелее, конечно. Обычно я привык, что вперед, протест подаю. Да, а это <сих> Да, это нормально, да. То есть в очи назад, в очи назад партнерша идет э, спиной назад, mm -hmm. в очи вперед партнершу разворачиваешь, соответственно, mm -hmm. лицом вперед. И она идет себе вперед. Mm -hmm. Я через месяц после ампутации познакомился с э, э, девчонкой. Взяла в пропозицію через три місяці після нашого знайомства, і вона сказала так. І я просто вирішив, що ну, треба показати, що я зможу затанцювати. Ну, перший весільний тан танок, і на нашому весілі. Думаю, думаю, чому б і не затанцювати? Я думаю, все можливо, все в наших руках, яке хода, нікотрі нюанси чувствуєш дискомфорт, але я думаю, і слід тренуватися можна. Це що шоу затанцювати. Так, да, може, якісь ограничення є, але я б сказав, коли ти цим займаєшся, то, як кажуть, показуєш, що ограничень дійсно немає ніяких. Це тільки в тебе в мислях, і я думаю, тіло можна натренувати так, що. Займається і спортом, і так далі. ну, Хоча я думаю, і спортом, і туди далі хочу зайнятися боксом. Зараз трохи навчуся дві, але чого я боксом вирішив, бо деякі -е, боксери теж займаються і танцями, бо це є таке двіження, що в боксі допомагає. Я кажу. І з гравітацією і так далі. Коорди... координировать свое тело, что ты можешь спокойно. Не важно, чи у тебя одна нога, чи дві. Да? Главное оказаться рядом с противником. Рам, пам. И все. Мне хочется больше, больше и больше таких людей. Светлых, одухотворенных людей, которые будут обожать аргентинское танго. Да? И и очень хочется, чтобы среди этих людей были люди, с которыми мы мы служили. Да? Я говорю не в прямом смысле служили вместе с ними, а те люди, которые прошли службу, которые э, прошли в, в, боевые действия, которые были под обстрелами, э, которые выполняли задачи в зоне боевых действий АТО э, и

thank <laughs> you